начинал я карьеру за команду, которая называлась «Карпатский Лево». Она играла в западном регионе. Это львовская команда была. После нее я поехал в ивано Франковск выступать за клуб ВК «Гаверла», который играл тогда в высшей лиге в то время. Там я пробовал два года, после чего поехал на два года играть за «Волынь Баскет» в Луцк сейчас теперь приехал сюда в Купсан. В All -in мне сначала я был игроком в стартовой пятерки первый год. Потом у меня была травма, немножко зал в игре. Уже, уже прошлый сезон я уже чисто был игроком замены, выходил играл по минут 15-20 в чемпионате. Ровно я, в общем, когда я играл в Луцке, я познакомился со своей сейчас невестой, которая училась в Луцке. В то время мы с ней познакомились, начали встречаться. Вот она оказалась Ровенской, с Ром. Ровен. Когда пришел момент, надо было решать о совместной жизни. Как бы я настаивал, чтобы мы жили во Львове. Как бы Но как бы ее не очень устраивала жизнь во Львове, она захотела, чтобы мы жили в Ровном, бы Она решала, что нам здесь будет комфортно. Ну я приехал ровно сюда. Начал искать работу. Как бы под... Начал сначала со школы. учителям в школе физкультуры хотел работать. Но там как бы было мало времени, получается мало, маленькая зарплата. Я знал, что есть такая команда, как Пульсар. пришел сюда. Мне предложили попробовать свои силы в Пульсаре. Вот так вот я попал в команду. Я теперь совмещаю игру в баскетбол преподаванием в школе. Как бы я бы хотел, чтобы наша команда была призерами чемпионата. Э -э у команды есть все шансы. Как бы мне здесь нравится, нравится, как э с нами работают. Я здесь расту баскетбольно, как бы еще. Не стою на месте. Есть э люди, которые играли в Суперлиге. Я сам в Суперлиге никогда не играл, можно многому научиться от них. Такие как Ковалевский, Артемой, Леша Высоковский. Какой твой любимый стиль игры? Что ты любишь делать на площадке? Стиль игры? Ну, мне больше всего нравится. Играть один в один, один поход. Такой. По о предстоящем туре и о предстоящих вообще матчах. Какой твой вы настрой? Выигрывать? Да, настрой выигрывать. Команду Тернополя я знаю. Вот, соперник. Понятно, что каждому сопернику надо относиться серьезно, как бы, но у них сейчас как бы финансовые проблемы, у них не получается сделать хороший такой боевой состав, в основном у них вот, они очень много проигрывают, они занимают последние места в основном последнее время, последние 2-3 года. Поэтому я думаю, что проблем выиграть не должно быть, но, как я сказал, каждому сопернику надо относиться с уважением.